Всем пламенный привет, ребят, меня зовут Максим, я занимаюсь строительством печей и каминов в Минске и Минской области. Сейчас постараюсь на экран вывести вот такие печи я строю, но помимо того, что я делаю сами печи непосредственно, я также делаю и разрабатываю к ним 3D-проекты. Работаю я в программе Google SketchUp, и сейчас в этом коротком видеоролике я хотел бы показать пошагово такую простую печь размером 3,5 на 2,5 кирпича, такой, скажем, дачный вариантик, печь с плитой. Вот сейчас тоже постараюсь вам показать изображение, как будет выглядеть эта печь. Такую печь я уже строил. У меня на канале в ТикТоке есть видео того, как эта печь работает. И, в принципе, по отзывам заказчиков, печь очень хорошо справляется с поставленной задачей. Плита, естественно, нагревается сама конструкция печи, и печь долго отдает тепло. Сейчас пару слов сказать о проекте. Какое преимущество создания проекта, 3D-проекта для печи? Я считаю, основное преимущество – это то, что заказчик заранее может увидеть свою печь, скажем так, в 3D. То есть это будет не просто рассказ печника на словах или так на пальцах, да, как назовем, или просто какой-нибудь набросок на листе бумаги. Это уже полноценный 3D дизайн, 3D-проект печи. Заказчик видит его, видит, где будет располагаться топочная дверца, на какой высоте духовка. Заказчик видит все элементы печи, там карнизы, полки. Соответственно, есть, скажем так, габариты печи, все необходимые размеры для того, даже, скажем, для того, чтобы заказчик подготовил место конкретно вот для печи, которую мы разрабатываем. Понятное дело, что в интернете есть много готовых проектов печей. В чем отличие готового проекта, да, вот скачать готовый проект, от проекта, разработанного непосредственно под ваше помещение? Ответ очень прост. Проект, который вы скачали, он, скажем так, типовой. Соответственно, печнику нужно работать непосредственно по нем. Или же уже делать какие-то доработки, но тогда это будет отступление от проекта. Элементарно дымоход может располагаться, например, на передней стенке печи, вот именно на той, где у нас стоит топочная дверца. А, например, в вашем случае так не получится, потому что как раз в этом месте проходит стропилина, и дымоход нужно перенести на заднюю стенку. Соответственно, для этого необходимо менять всю конструкцию печи. Я не говорю, что начиная от колосника, но, по крайней мере, верхнюю часть печи однозначно нужно менять. Поэтому я считаю, что лучше делать проект непосредственно под ваше помещение. Не будем много разговаривать, давайте приступим к самому проекту. Собственно, вот так выглядит проект этой печи. Здесь вы можете видеть фундамент, который я изобразил, да, на эту печь. Также топочная дверца с поддувальной дверцей. Давайте вот так вот переместим, чтобы было лучше видно. Значит, топочная дверца поддувальная. Топочная здесь изображена со стеклом. Есть у нас варочная камера, так достаточно небольшая она. И вот здесь плита. Плита в данной печи на одну комфорку. Стоит отметить, что печь имеет достаточно компактные размеры. Давайте померяем, сколько имеет размер у нас эта печь. 91 сантиметр, ну 92 на... Так, 92 на... Что у меня тут? 92 на 65 сантиметров. Вот такие размеры имеет данная печь. По высоте данная печь у нас 1,96 м. Значит, вот как бы в данном проекте мы заранее с заказчиками обсудили, как будет выглядеть эта печь. Мы пришли к выводу, что, ну, к такому, да, соглашению, что, значит, углы здесь круглые в этой печи из витебского кирпича. Вот эта часть тоже из витебского. Все, в принципе, кроме вот здесь внутри шамотный кирпич, а так вся печь из витебского. И наверху вот здесь вот тоже мы гиперпрессованный красный кирпич. То есть, видите, вот в проекте все это можно заранее просчитать и
Естественно, когда я вот нажму вот так вот на вот этот кирпичик, он мне сразу считает, что вот в этом проекте, в этой модели 90 вот таких вот кирпичей. Или если я нажму сюда, он мне скажет 425 вот красных кирпичей. Угловые он тоже посчитает, но здесь есть определенные нюансы. Он, видите, круглый считает отдельно, но вот если так, 118, ну плюс еще вот круглые посчитаем. То есть, в принципе, все очень просто посчитать благодаря проекту. Соответственно, когда считаешь материалы на печь, сводится к минимуму большой остаток материала или наоборот потом закупы по поддону кирпича. Ну, давайте теперь, так, еще в двух словах хотелось бы отметить, что здесь распушку мы делали с помощью плиты из армированная у нас плита бетонная. Значит, вот так вот она кладется на трубу, на дымоход, видите, да, свисает по 12 сантиметров. По 12 сантиметров. И вот здесь вот уже потолочек. Вот потолок. Соответственно, нету вот этой гаргары, которая вот распушка из кирпича. Ну, как вариант, я считаю, это более эстетично. Ну и проще, как для печника. Задвижки поворотные, прочистные дверцы. Однозначно можно убрать, посмотреть, что там у нас. Да, видим, вот канал. Тут вот так вот все идет. Что ж, давайте тогда начнем рассматривать более подробно. Значит, я делаю вот таким вот образом, полностью все выделяем и отключаем. Отключаем и включаем первых два ряда. Первые два ряда здесь, в принципе, ничего особо не расскажешь, за исключением того, что первые два ряда, они такие, скажем, наверное, самые ответственные в плане кладки, потому что здесь нужно выровнять диагональ, чтобы вот отсюда вот и сюда было такое же количество сантиметров и даже миллиметров, как вот отсюда сюда. Так вот не берется почему-то. То есть проверяем вот эту диагональ и в принципе все. Здесь два сплошные ряда. Дальше идем у нас, давайте я это сюда перенесу, дальше у нас третий ряд. На третьем ряду мы формируем зольник, устанавливаем поддувальную дверцу, и здесь у нас тоже устанавливается прочистная дверца, и здесь тоже вот такой канал. Кирпичи здесь ставятся на ребро, 2 половинки и 3 целых кирпича. Четвертый ряд, здесь точно так же все выкладываем по контуру. Дверцу, как я креплю дверцу, в принципе у меня вот на канале в ТикТоке есть видео, как я креплю дверцу. Но способов много, разные печники используют разные способы. Например, можно вот сюда заправлять проволочку и эту проволочку вот сюда вот так вот раз и сюда. Можно пластину, вот так крепить пластину, пластину крепить к кирпичу и пластину крепить к рамке. Соответственно, как бы она никуда не денется. В общем, способов много, даже в интернете можно посмотреть. Идем дальше. Пятый ряд. Пятый ряд перекрывается дверца. Вот, в принципе, как вот здесь на рисунке, точно так же эту дверцу можно перекрыть и в жизни. То есть вот таким вот напуском ничего здесь страшного нет. То есть не обязательно делать вот такой клин. Здесь точно так же напуском перекрывается. Здесь, по-моему, эти кирпичики подрезаются. По-моему, они 8 сантиметров. Да? 8, да. То есть мы их подрезаем в уровень с вот этим рядом. Ну, у каждого разная может получиться высота. В общем, 8 сантиметров. Вот здесь я не изобразил, но вообще как бы это нужно делать. Так вот. Берем, сейчас я прям в прямом эфире это и сделаю. Вот такой вот сухой шов небольшой. Что это тут такое мне пишется? Так, вот раз и удалим. Оп, все, удаляем. И здесь точно так же. Так, вот раз. Все. Вот этот шов, он в принципе желателен для того, чтобы его делать, если дверца со стеклом. В нашем случае, вот именно в этом проекте дверца со стеклом, поэтому желательно сделать такой шов. То есть у нас
поддув идет кислорода, да, через вот эту вот решетку, через эту дверцу. Не только вот с колосниковой решетки, а из этого швата. Тем самым кислород, холодный воздух, он отбивает пламя от топочной дверцы. Ну, здесь точно так же это можно сделать вот таким вот образом. Здесь устанавливается колосниковая решетка, в данном случае 250 на 250. И раз, два, три, 4 ряда у нас пока что еще ничего мы не делаем, никакую подвертку. Дальше 7 ряд устанавливаем, на 6 ряду устанавливается топочная дверца. Ее, я тут не изобразил это, но ее лучше устанавливать в короб из нержавейки. У меня на канале видео есть. Дальше ставим вот таким вот образом кирпичик. Это у нас подвертка, тем самым делит канал на подъемный и опускной. Вернее, вот это опускной, это подъемный. 8 ряд. Все, точно так же здесь мы начинаем формировать, да, пару слов про шамотное ядро. Шамотное ядро здесь прокладывается обязательно по периметру, отступ должен быть. Лучше всего, если вы до того, как начнете укладывать шамотное ядро, мы проложим базальтовый картон и начнем его укладывать. Некоторые печники укладывают насухо, я всегда на жаропрочную смесь. 7 ряд, здесь точно так же, вот тут мы выдерживаем 5-8 миллиметров расстояния от шамотного кирпича до красного. Часто вот я слышу такие, значит, и в комментариях пишут, и отзывы, что если мы вот здесь делаем прослоечку, да, там из картона, даже вообще пусто здесь будет, да, то якобы шамотный кирпич, он не будет передавать тепло, и вот эта часть печи не будет нагреваться. Чушь полная. Кирпич настолько нагревается, что красный тоже раскаляется там чуть ли не до 100 градусов, если хорошо протопить. Это проверено, и люди, которые эксплуатируют такие печи, они это смогут подтвердить. 8 ряд. 8 ряд здесь все, в принципе, по схеме просто кладется. 9 ряд. Так, это что у нас такое? Это мы привяжем. Вот видите, иногда бывают такие железо. Ну почему ты появилась? Так. Давайте не будем сейчас ничего исправлять. В общем, 9 ряд. Все точно так же по схеме. Здесь кусочки подрезаем. Здесь все так же укладывается кирпичик. Обратите внимание, что первый мы зарезали, второй можно поставить так. Третий также можно на него, просто без перевязки. Четвертый желательно опять уже зарезать вкладку. Можете каждый зарезать. Тут как бы не обязательно, не принципиально. 10 ряд. В 10 ряду у нас подходит к тому, что уже будет перекрываться топочная дверца. И здесь формируется у нас хайло, так называемое. Значит, хайло, верхняя точка хайла должна быть выше вот этой точки дверцы. Верхняя точка хайла должна быть выше верхней точки топочной дверцы. Нижняя точка хайла может располагаться и ниже, вот как у меня. То есть, в принципе, это не критично. Главное, чтобы вот верхняя часть была вот хотя бы на этом уровне. Так, и в красный тоже мы не кладем, да, видите. 11 ряд. Здесь кирпичик ставим вот так вот тычком и перекрываем топочную дверцу. Я тоже перекрыл напуском. Можете так, можете перекрывать, в принципе, в клин. 12 ряд. 12 ряд перекрываем наше хайло. Здесь мы делаем в клин, именно в шамотном ядре. Шамотное ядро важно и вот эту часть тоже закрывать шамотным ядром. И здесь у меня получились вот такие пластиночки. Именно пластиночками мы перекрываем топочную, ядро это полностью. И 13 ряд, на 12 ряду, вот тут, вот так, да, кладется наша плита. Вот в данном случае получилось, что плита легла на шамотное ядро. Но можно сделать выпуски из кирпича, тогда вот эти пластинки не нужны будут, да, мы их убираем, делаем сюда выпуски вот так из красного, и тогда у нас плита ляжет на красный. Это не принципиально. У меня как раз, кстати, вот в печи, которую я делал по этому проекту, получилось так, что как раз плита легла, и
образовался зазор между плитой и красным кирпичом прям вот в одном уровне. Вот как здесь плита чуть-чуть выступает, да, ну это в проекте, в жизни она вот у меня получилась прям в уровень с красным. Так, дальше 13 ряд. Вот здесь я вырезаю в кирпичике вот такие пазы. В данном случае в проекте этого не делал, но в жизни, если, допустим, плита больше, чем вот этот проем, ни в коем случае нельзя вырезать, ну, то есть положить плиту и только вот здесь вырезать и все. Потом, чтобы достать плиту, это будет большая проблема. Сразу вырезаем вот здесь и вот здесь, вот такие канавки вырезали, и потом плиту, чтобы можно было даже прямо в процессе кладки поставить, снять, то есть сразу проверили, работает ли то, что вы сделали. Здесь все так же само, опускной канал, подъемный. Идем дальше. Вот так вот формируется наша варочная камера. 15 ряд, все по схеме. Опять же, вот эти вот ряды, вот здесь можно просто, да, кладем, потом так, просто положили, следующий просто, раз, перевязали с основным массивом. Потом опять обычная кладка. Ну, не забываем, что мы армируем. Мы здесь засверливаемся, здесь засверливаемся, и у нас проволока, армировка держит вот этот контур. Дальше 17 ряд, тоже можно перевязаться. Все так же, и вот этот канал, он же у нас будет канал летнего хода, мы его пока что не перекрываем. Перекроем его задвижкой. Поднимаемся дальше, 18 ряд. Вот таким вот образом выглядит уже наша печь. 19 ряд, перекрываемся. Вот здесь вот так у нас перекрыша идет. Так. Подождите, у меня, видите, не отобразилось. Значит, на каком ряду? 18. Ага. Так, понял. Сейчас, секундочку. Получается, вот это какой ряд? 17. И задвижка должна быть на 17. Привязалась к другому ряду. Все. Извиняюсь. Вот так вот. 17 ряд, на 17 ряду устанавливаем задвижку летнего хода. То есть, видите, да, когда задвижка открыта, дымовые газы из топливника устремляются сразу во второй колпак. Вот из топливника раз и сюда, когда она открыта. Когда она закрыта, дымовые газы поднимаются сюда, так как горячий воздух всегда поднимается вверх, упираются в закрытую задвижку и идут в подвертку. 18 ряд, 19, первый ряд перекрыша, 6 рядов у нас получилась варочная камера. Первый ряд перекрыши, перекрываемся по уголкам, вот здесь кладем уголки, я это ничего показывать не буду, здесь все в принципе ничего сложного. Образовалось у нас два канала в пол кирпича. 20 ряд, на 20 ряду ставим две прочистные дверцы и вот такие два параллельные канала. Так, это у нас получается 22 ряд, 23 ряд, 24 ряд. Поднимается перегородка, ну здесь с перевязочкой, конечно, все это делается. 24 ряд, образуется у нас два канала, то есть вот видите, два подъемных, вот так вот сюда, этот, вот здесь, конечно, не знаю, почему я так сделал, в жизни я, когда делал эту печь, я сделал здесь его вот таким вот, то есть был обычный канал, чтобы все стеночки омывались дымовыми газами. 25 ряд, все так же формируется, то есть видите, подвертка у нас сформировалась вот здесь, и вот это уже будет сам дымоход. 26 ряд, все так же само, вот здесь как по принципу колпака, то есть дымовой газ поднимется сюда, дымовые газы, и потом поднырнут сюда. Здесь, соответственно, они вылетят вот симметричного канала, но это если открыт. Если у нас открыто будет летний ход, то тогда вот таким образом. Если летний ход закрыт, то дымовые газы идут сюда, да, а потом сюда. 27 ряд, перекрываемся. Так, перекрываемся и делаем вот такие выпуски. Ну, кстати, вот один из вариантов, как перекрыться, это выпустить немножко сюда, 2,5 сантиметра. Образуются у нас вот такие вот полочки, да, мы вот как бы его сюда убираем, кирпичик, образуется полочка, и мы перекрываемся на полочку и на внутреннюю часть печи. 28 ряд обратно сходим на этот ряд, ну, на контур, на прежний контур. 29 ряд это... 28 рядов печи. Все. Дальше у нас идет уже вот здесь задвижка и дымоход. И потом ставим вот распушку. И почему-то у меня не показалось
Вот она показалась. Наша распушка, плита, вот таким вот образом она ставится. Там внутри у плиты есть отверстие, конечно, я его не изобразил. Вот, но оно вот здесь по центру отверстие 12 на 25 сантиметров. Соответственно, когда мы ставим эту плиту на дымоход, ну, я это в видео уже показывал, то у нас как бы отверстие в плите повторяет вот контур дымохода, отверстие в дымоходе. Все, дальше просто выкладываем контур дымохода, по кругу еще один ряд. Вот так вот все это дело выглядит. А я даже, знаете, что могу сделать? Даже могу вот так вот сделать. Раз, вот так вот. И вот так вот. И показать, как это выглядит. Вот так вот. Идет у нас дымоход. Так вот, извините. Вот так, да? Идет дымоход. Дальше мы кладем плиту. Вот здесь по центру у нас отверстие в плите. Дальше мы выкладываем контур. Вот так вот. Видите, да? У нас идет дымоход пятерик. Здесь отверстие. И по кругу еще один ряд. И так 2 ряда мы делаем. Потом уже первый ряд дымохода — это просто обычный пятерик. Здесь уже не выкладываем. Таким образом, такой способ позволяет нам сделать межпотолочную эту разделку вполне себе безопасной. Вот в данном случае 20, ну, допустим, выложим еще 2 ряда, будет уже как бы гораздо больше, если есть в этом необходимость. Таким образом, от дыма, да, вот здесь у нас вот уже дым заканчивается, скажем так, от дыма до сгораемых конструкций у нас ровно кирпич получается, 25 сантиметров. Вот такой вот проект печи у нас получился. Благодаря вот проекту можно просчитать высоту дымохода. В данном случае там было совсем немножко. Это уже вот, скажем так, чистовой пол 2-го этажа, ну, вернее, чердака холодного. И вот здесь у нас 1,60 м, и здесь начинается уже крыша. Там шиферная крыша была. Все, дальше уже выходит труба на улицу из гиперпрессованного кирпича. Вот так, благодаря такому проекту печи, можно заранее увидеть, как будет выглядеть печь. Заказчики сразу посмотрели, им понравилось, потому что они просили что-то, скажем так, простое, не вычурное, не надо было никакой там резьбы по кирпичу. То есть максимально, чтобы печь была компактная, это было основное требование, чтобы она грела буквально там небольшую комнату, и чтобы была возможность там разогреть пищу, приготовить что-нибудь и так далее. И при этом у нас есть еще возможность наблюдать за пламенем, потому что дверца со стеклом. Благодаря тому, что печь стоит по центру комнаты, вот в данном проекте, да, вот эти вот закругленные углы, они видны со всех 4 сторон. Опять же, если бы вот здесь была стена, например, то смысла ставить закругленные углы не было бы. Здесь можно было бы сразу в проекте продумать, поставить прямые углы вот здесь, да, а вот, например, вот тут круглые. И опять же, это все можно было бы просчитать. Поэтому я считаю, что очень важно делать проекты. Пишите, кому интересно, на заказ. Прежде чем начать работу над проектом, нужно знать габариты помещения, назначение печи, там, возможно, какие-то прорисовки от руки, чтобы понимать, как все это будет выглядеть в итоге, чтобы не было такого, что проект готов, а потом окажется, что надо его заново переделать. Спасибо вам за просмотр, ставьте палец вверх, подписывайтесь на этот канал, здесь много чего интересного о каминах и печах, ну и ждите следующего видео.